Друзья, приветствую вас на канале CryptoHamster. Как обычно, я продолжаю делать видео, которые в первую очередь дают какую-то возможность, действительно возможность заработать в криптовалютах. И делаю это я для вас, для развития своего канала на будущее, на долгосрочное будущее. Поэтому, если нравится мой контент, поставьте, пожалуйста, пальчики вверх, поддержите комментарием. Итак, мы начинаем. Уже известное Layer 2 решение под названием Optimism, известное тем, что ранее у них состоялся airdrop, где 5% от эмиссии токенов было распределено среди ранних участников их бриджа, сейчас проводит квест, в котором целых есть 18 заданий, и за каждое из которых можно будет получить NFT. Кроме этого, в документации мы видим, что за 4 задания, сделанных суммарно более 4, можно будет получить еще что-то. Здесь удалено, не уточняется что, но по аналогии с Arbitrum Odyssey, вероятнее будет просто еще какая-то уникальная NFT-шка. Также за 7 и более NFT можно будет получить еще какую-то более уникальную, и самую редкую получить за 10 и более выполненных заданий. Соответственно, стоит пройти минимум 10 заданий для того, чтобы потом нам досталась уникальная NFT-шка. Задания будут длиться, вот на днях они начались с 20 сентября по 17 января 2023 года. То есть есть еще время в запасе. Важно пройти всего 10 заданий, но это не значит, что нужно проходить их все подряд. Можно выбрать самые легкие. Я для вас подготовил специальный такой список, где мы по минимуму затратим своего времени и ресурсов на то, чтобы их пройти, потому что лично я бился целый день, чтобы пройти их всех. Это на самом деле сложно и, можно сказать, даже с некоторыми невозможно. Допустим, Hopbright требует, чтобы вы лочили целый месяц хотя бы от $1000 за то, чтобы зачиталось вам задание. Ну и давайте еще хотя бы прикинем, сколько можно будет примерно заработать с этого, стоит ли, по крайней мере, тратить время и комиссии на транзакции. В оптимизме всего предусмотрено на airdropы 19%, с которых 5% уже ранее было выплачено, и люди тогда получили примерно по 1000 и максимум где-то $3000 по тогдашнему курсу токена Optimism. Сейчас он просел. И в будущем еще предусмотрены airdropы на целых 14%. Это достаточно много, то есть еще в 3 раза больше. И стоит сказать, что вот эти все задания, которые мы будем проходить, квесты, за них получаем NFT, но вероятнее всего эти NFT не будут считаться как за будущие airdropы, а airdropы будут еще отдельно. Но так как мы пройдем много заданий, попользуемся экосистемой Optimism, соответственно, мы еще подпадаем автоматически под будущий airdrop токена Optimism, что вдвойне хорошо. Кроме этого, сами квесты, они же не такие уж простые, что нажал кнопочку и все, там нужно обменять, там нужно застейкать, там нужно растейкать, в общем, потратить достаточно времени и проводить обмены на суммы там примерно $20-100. Соответственно, мультиакеры еще в меньшем количестве их становится, и это повышает шансы получить нормальную сумму. Также стоит сказать, что все эти задачи, квесты мы проводим в проектах, которые работают на оптимизме. И они отдельно сами по себе в будущем могут за пользование ними также наградить чем-то, какими-то своими токенами. Поэтому я считаю, что это нужно делать. И давайте уже приступим наконец. Я нахожусь на странице с квестами сайта Optimism. В первую очередь нам нужно приконнектить наш MetaMask. Я уже вошел в него, поэтому он подключился сразу. В вторую очередь необходимо добавить нам сеть оптимизма в MetaMask. Ссылочку на этот сайт добавления я оставлю в описании. Здесь выбиваете оптимизм, ищите, добавляете в MetaMask. Он у меня уже тоже добавлен, поэтому возвращаюсь сразу сюда. Теперь включаю кошелек, и необходимо нам пополнить наш оптимизм эфирами. Я также уже пополнил, но покажу, как лучше всего это сделать. На сайте Binance мы берем наши эфиры, именно эфиры, и выводим. Я в данном случае вывожу сумму 0,1, ее должно быть достаточно. И здесь я выбираю сеть, в первую очередь оптимизм, вывожу с этой суммы 0, пускай будет 0,99, и 0,01 я оставляю для того, чтобы вывести
ее в сеть Arbitrum. Почему? Сейчас вы узнаете. Но это самая лучшая схема, потому что вот эту минимальную сумму, которую можно вывести в Arbitrum, составляет примерно $1,3, а меньше сумму с каких-то других монет вы не сможете вывести. А нам потребуется обменивать в первом задании оптимизм токены эфириума с одной сети на любую другую, поэтому нам нужна комиссия другой сети. В данном случае я буду использовать Arbitrum. Поэтому вот выводите на Arbitrum. Соответственно, так как Arbitrum вам нужен, вам необходимо зайти на этот сайт и еще ввести Arbitrum, добавить тоже в MetaMask. Как видите, у меня уже и в оптимизме есть эта сумма, и в Arbitrum тоже есть данная сумма. Как я уже и говорил, в документе оптимизм описано, что те, кто пройдет 10 заданий, получат какую-то уникальную награду. Так вот, я для вас подготовил список самых лучших задач, то есть квестов, потому что есть действительно сложные, там, допустим, нужно лочить $130 на целую неделю, хоп требует лочить на целый месяц целую $1000, необходимо где-то покупать нативные токены, где-то комиссия 2,5%. Вот лучшая очередность выполнения задач, здесь практически нигде ничего не нужно лочить, кроме самых последних, и если некоторые даже у вас не получится, можно вот пройти вот эти в скобочках запасные. И идем по нашему списку. У нас сразу первый квест, я его открываю. Здесь перед вами будет викторина. В принципе, там 2 вопроса, и вы выбираете любые ответы, ничего сложного. Даже если вы ошибетесь, а после этого только выберете правильный, оно все равно засчитает. Поэтому на этом я даже не акцентирую, не буду останавливаться. Дальше нужно сделать $100 обмена на мосте Stargate. Я на него перехожу, и вот здесь мне как раз пригождается мой Arbitrum Ethereum, который я сюда в минимальном количестве перевел. Выбираю максимальное количество, необходимо обменять на $100, то есть здесь уже сразу сумма больше $100, только при обмене в одну сторону, а еще если в обратную, то в итоге выйдет еще больше. Выбираю MetaMask, совершаю обмен. Первый раз я подписываю. И кроме этого также будет видно, сколько мы потратим на комиссии, потому что я ровно сюда перевел 0,1 эфириума. В конечном итоге мы увидим цифру, сколько мы потратили. Да, стоит сказать еще, что не стоит максимальную сумму переводить по той причине, что просто на комиссию тогда не останется, чтобы в этой сети же совершить транзакцию. Поэтому я выбираю чуть меньше, подтверждаю, и теперь ожидаю окончания транзакции. После этого меняю в обратном порядке с Arbitrum на оптимизм и провожу транзакцию. Перед этим не забыть поменять сеть, ну или оно автоматически предложит ее изменить. После завершения транзакции я возвращаюсь на сайт Optimism с квестом. Здесь внизу нажимаю Get NFT, меня автоматически перебрасывает на сайт Galaxy, где я могу заклеймить свою NFT-шку, но здесь, во-первых, подключаю свой MetaMask кошелек, он у меня уже подключен, и во-вторых, должна загореться, этот пункт должен загореться зеленым, но пока еще синим мы видим, хоть я все прошел. Дело в том, что не сразу это засчитывается, сайт Galaxy не сразу может проверить, может даже иногда в некоторых квестах потребоваться до суток. Но хотя у меня есть 2 квеста, которые я прошел еще вчера, но пока они не засчитались, но хотя сделал все верно. Поэтому я заданий дал запасом не 10, а тут если с этими последними 3, то всего их будет где-то 13. Возвращаюсь обратно на сайт и перехожу к следующему квесту. Давайте посмотрим в списку. Мы пропускаем 2, переходим к 3. Это у нас сайт Uniswap. И здесь, соответственно, я думаю, все знают, что нужно сделать. Опять по викторине, как я говорил, неважно то, что вы сразу можете выбрать неверно. Я просто, чтобы не тратить время, выбираю так случайным образом. Теперь перехожу на сайт Uniswap, где меня просят сделать свапы от 20 и более долларов.
достаточно будет сделать в одну и в обратную сторону. Тут тоже я подключаю кошелек, выбираю, на что буду менять. Давайте, пускай это будет USDC. С USDC мы еще неоднократно будем иметь дело. Выбираю не максимальную сумму, там вообще достаточно $20, то есть мы можем сделать хоть вот так, просто эквивалент $20, то есть не обязательно, чтобы обмен происходил именно стейблкоинами. На Uniswap, к слову, транзакции я обращаю внимание, что проходят просто молниеносно, поэтому лучше всего именно ним и пользоваться, если вам необходимо просто обменять монеты. Первый раз подписываю договор, а второй раз уже происходит непосредственно транзакция. Вижу, что сейчас комиссия повышенная. Если проходить с утра или днем, тут примерно будет 3 цента. С этим разобрались. То же самое перехожу на сайт Galaxy, клеймю свою NFT-шку, но пока, к слову, здесь проверяется сразу. Поэтому я не успел пройти, как уже могу заклеймить. И здесь уже требует придумать юзернейм, так как на этом аккаунте я не верифицировался. Но это еще не полная верификация, это просто профиль. Вам необходимо будет перейти в паспорт и здесь пройти полную процедуру верификации. Тоже ничего сложного, но я очень быстро покажу, что необходимо делать. В первую очередь нам нужно иметь для комиссии самый минимум в сети BNB. Вот здесь. Дальше вы непосредственно еще стоит сказать, что $5 нужно потратить на сам процесс верификации. Но в дальнейшем тут ничего сложного. Необходимо внести $20 в стабильный пул, допустим, там USDC, DAI. Давайте перейдем и посмотрим. В разделе пулы я выбираю пару стейблкоинами, чтобы не рисковать какими-то другими. И, соответственно, так как от $20 меня просит, пускай будет чуть больше. Может быть, здесь достаточно просто ввести 10 на 10, но не буду рисковать. Значит, мне нужны USDC и DAI. Сейчас все в эфирах, поэтому я перехожу в раздел Swap и здесь свапаю свой эфириум на какое-то количество USDC и DAI. Могу взять сразу побольше по той причине, что USDC мне еще неоднократно пригодятся. Ну, пускай это будет 0.6. И теперь еще поменяю на DAI. Как часто это бывает, ошибка, так как эти все проекты, они достаточно молодые и часто с первого раза не работают. Пробую еще раз. Возвращаюсь сюда, выбираю обязательно Stable и нажимаю Deposit Stake. Стоит сказать, что данная страница прям очень глючая. Здесь далеко не с первого раза получается совершить добавление в пул. Пытаюсь уже, наверное, сейчас 10-й раз, хотя прошлые разы. Так, вот я вижу, что перед этим у меня была ошибка, что я якобы не выполнил транзакцию, но она все-таки выполнилась, у меня снялось средства. Теперь я перехожу, значит, вот сюда. При обновлении страницы здесь все равно остаются нули, и оказывается, это так должно быть. В Дискорде ответ такой: вы просто нажимаете вот эту последнюю кнопку и выводите просто все, что выше этой суммы. И действительно так, у меня это было на 2 аккаунтах. В принципе, этот квест можно и пропустить, если вам он будет сложен, но я бы не стал по той причине, что он не требует на самом деле что-то там залочить на целую неделю. Стоит поиграться и пройти его, и в итоге он будет засчитан. После обмена я бы оставил сейчас USDC, обменял DAI на USDC, так как USDC нам в дальнейшем пригодятся. Опять пробую еще раз. Готово. Казалось бы, только что та же транзакция, но была ошибка, сейчас нет.
Смотрю в наш список. Это было задание 5, теперь у нас 6. Смотрим, что у нас шестое. Вот оно. Данный квест простенький, всего лишь внести 20 или более долларов в пул ликвидности стейблкоинов. Перехожу сюда, приконнекчиваю wallet. Сразу вижу перед собой пул. И что я могу ввести здесь? Если в пул ликвидности стейблкоинов, то значит мне вот понадобится еще один стейблкоин, соответственно я должен его получить, для этого мне его необходимо обменять. Выбираю с чего на что я буду менять, USDC на этот, так как всего лишь там требуется 20, вот такой суммы будет достаточно, хотя может будет достаточно и по 10. Требуется суммарно 20, то есть если в пул одного занести 10 и второго 10, в итоге получится 20. Но я не буду рисковать, просто внесу по 20, все равно от этого комиссия не меняется. Первый раз я подписал транзакцию, теперь совершаю непосредственно свап. Готово. Возвращаюсь обратно, вижу, что у меня есть здесь уже достаточная сумма. Здесь по всем видимым нужно и вверху, и внизу указывать. Сумму я внес, теперь перехожу сюда и нажимаю, чтобы ее обратно полностью вывести. То есть ждать совершенно не надо, можно выводить сразу же. Я вижу то, что здесь сумма вывелась меньшая, чем была, но просто увеличилась USDC. Поэтому не стоит переживать, на самом деле средства никуда не делись. И теперь я обмениваю обратно. Выбираю максимальное, совершаю обмен. Я могу перейти сюда и вот увидеть, что здесь цифра 80. Сейчас 8 будет. Итак, отсчитываем. 8, вот оно. Здесь все у нас очень просто. Обменять на 20 и более долларов и внести депозит в пул ликвидности на 20 и более долларов. Совершаю сразу обмен. Еще раз перехожу непосредственно на платформу торговли. Приконнекчиваю кошелек. Давайте я посмотрю, какие у нас пулы ликвидности, чтобы знать, что на что менять сразу. Так, у нас тут пулы ликвидности, это один стейблкоин без пары, поэтому неважно, на что я буду менять. Свап тут сделать достаточно таки непросто. Что угодно на что угодно нельзя поменять, поэтому я оставляю пару, которая идет по умолчанию, и меняю на ее. Это обернутый токен эфириума. Здесь такие красные галочки, не пугайтесь, это оно показывает, что все окей, все засчиталось. Теперь меняю обратно максимальное количество. Дальше я перехожу в пулы и выбираю, допустим, USDC. Мне требуется чуть более 20 долларов, но так как я говорил или нет, лучше выбирать сумму побольше, так как проект может позже проводить какой-то свой airdrop, и вдруг у них там будет требование сделать свап или добавить пул ликвидности на 50 долларов, а мы всего лишь-то не добавили каких-то копеек, хоть и на комиссии потратились точно так же. Я выполнил условия, перехожу сюда, вижу сразу здесь сумму этой пары, которая добавлена уже в пул, и обратно ее оттуда изымаю. Следующее у нас 12. Перехожу сюда и отсчитываю 12, вот 8, 9, 10, 11, 12, аж вот оно. Это платформа кредитирования. Нам необходимо сразу одолжить 50 долларов в пул, а после этого взять взаймы 20. То есть очень умная стратегия. Ложишь 50 долларов, чтобы взять 20. Подконнекчиваю кошелек. Здесь обязательно нам нужно выбрать оптимизм, потому что по умолчанию другой. Дальше нажимаем браузер, и у нас автоматически сразу включается MetaMask. Перехожу в раздел депозит, здесь выбираю USDC, кликаю сюда, чтобы задепозитить, но вижу, что пишет, что у меня 0 баланс, хотя это на самом деле не так. И обращаю внимание, что здесь выбран фантом, хоть я при подключении выбирал оптимизм, но почему-то оно автоматически все равно ставит фантом, поэтому
Выбираю повторно, перехожу сюда, еще раз депозит. И что мне нужно задепозитить, так это более $50. Пускай будет 55. Нажимаю Continue. Подписываю контракт. И теперь уже депозитю. То есть это то же самое, что мы занимаем кому-то. Просто мы их добавляем в пул, чтобы потом оттуда можно было взять. Теперь я перехожу в свое меню. Можно просто сюда кликнуть. А чтобы мы могли занять, переходим в этот раздел и выбираем, что мы хотим занять. Пускай это тоже будет USDC. Какая разница? Выбираем максимальное количество возможное. Готово. Давайте я вернусь в свое меню главное. И вижу, что все занесено. Теперь я могу нажать здесь Replay. Все вынимаем. И здесь нам осталось вывести все. Как видим, сумма не поменялась. То, что ввели, то и выводим. Следующее, 14 задание. Вот оно, связано с опционами. Перехожу сюда. Викторина у меня выполнена. Открываю сайт. На первый взгляд здесь все достаточно сложно и непонятно, но благо я уже разобрался и вам сейчас расскажу. Перехожу в раздел Trade. У меня уже подключенный кошелек. И мне здесь необходимо выбрать любой, ну, назовем его условно так, пул, где сумма превышает $100, так как у меня здесь пишется про обмен в $100. Здесь мы можем выбрать, допустим, любой, который превышает, например, 116. И здесь я выбираю сразу USDC, чтобы не менять на нативный токен, который мне предлагает, подписываю транзакцию и теперь нажимаю Buy. Транзакция закончилась, и нам осталось просто закрыть свою позицию. Выбираем максимальное количество и выбираем, во что мы будем выводить. Конечно же, в USDC. И как обычно, два раза. Первый раз контракт, второй раз подписываю транзакцию. Следующее у нас 15 задание. Вот оно. Открываю его, как обычно. Прохожу викторину. В задании всего лишь нужно открыть фьючерсную позицию более чем на $100. Перехожу. Вот здесь вижу, что передо мной фьючерсы. Как обычно, это на фьючерсном рынке. Должен в первую очередь подключить кошелек. Нажимаю депозит. Мне нужно занести SUSD. Это обернутый токен. Для этого мне нужно его в первую очередь обменять. Значит, выбираю свои USDC и меняю на SUSD. Сумма здесь разная, но при обратном обмене, соответственно, поменяет на большую. Поэтому я ничего не теряю, кроме комиссии. Теперь нажимаю депозит. Тоже здесь максимальное количество. Депозитю, подписываю и открываю позицию. Пускай это будет лонг с плечом 1. Не обязательно нам брать большое плечо, незачем рисковать. Нажимаю Open позицию. И как только позиция открылась, я вижу, что вот она здесь. Я могу ее сразу же и закрывать. Нажимаю Close Position, Close. Есть задания, которые требуют определенного времени, чтобы там пару дней, 3 дня, неделю были открытые позиции. Я выбираю те, которые этого не требуют, или последние, которые будут требовать подобного по минимуму. Также я еще должен нажать вот сюда на вывод, чтобы вывести прямо из системы SUSD. И после этого их обменять на USDC. У нас идет следующая, прям, которая после этого. Открываем и смотрим, что здесь. Необходимо открыть позицию более чем на 100 USDC. Бессрочную позицию. Перехожу на такой вот, на первый взгляд, совсем непонятный сайт. Открыть позицию. Я думаю, первый пункт, там где трейдинг. Открываю. Connect to Wallet.
Возвращаюсь сюда, здесь депозитю USDC, подписываю. Вижу, что мои USDC поступили, теперь выбираю, допустим, с этого списка Ethereum, валюта, которая в нашей сети больше всего используется, и здесь я могу взять такое вот максимальное количество. Стоит сказать, что здесь идет по умолчанию плечо 10, и никак его изменить нельзя, но максимальное, кстати, нельзя выбрать. Выбираю чуть меньше, открываю позицию и следом ее просто сразу закрою. Позиция открылась, и я нажимаю сюда, чтобы сразу ее закрыть. Также не забываю, что нужно обратно вывести отсюда USDC, который я ввел. Просто выбираю все и подтверждаю. Ну и осталось последнее задание 18 с этого вот десятка, тут их всего 10. Если вдруг так получится у вас, что какое-то вы не смогли пройти, вот в запасе есть 2, 4, 7. Они достаточно простые. Если вы дошли до этого, я думаю, вы сможете разобраться дальше. 18, значит. Нужно внести депозит в любой из хранилищ. Здесь даже не указывается сумма, это значит, что можно любую сумму. Выбираю Connect Wallet, всю. Стандартная схема подключения. Давайте выберу USD. Опять мне потребуется SUSD, поэтому меняю с USDC на эту монету. Могу сразу указывать максимальное количество, так как это только повышает шансы на какие-то дополнительные ретродропы. Возвращаюсь сюда, теперь могу задепозитить монеты, подписываю транзакцию. Готово. Депозит внесен. Меня перебрасывает на страницу портфолио, и я вижу, что депозит будет пополняться 4 часа. Это как раз одно задание, которое уже требует некоторого времени, но это время ограничивается лишь часами, и в принципе мы уже все проделали. И теперь давайте посчитаем, сколько мы потратили на комиссии в итоге. Так как мы депозитим сюда 116,1 SUSDC, потом мы ее обменяем обратно, и получится у нас вот такая сумма USDC. И эти USDC мы потом обмениваем обратно на эфириумы. Выходит у нас вот эта сумма плюс тот баланс, который остается. И вот итоговая сумма. Изначально мы завели 0,1 эфириума. Отнимаем данную сумму, чтобы узнать, сколько мы потратили на комиссии. Получается вот такая совершенно небольшая сумма. Умножаем ее на текущий курс и примерно выходит $3,75. То есть совсем мало, если пользоваться именно этой схемой, что я описал, всеми теми квестами, которые я проделал. Все, на этом все, друзья. Большой ролик получился. Всем хорошего настроения. Я очень постарался. Жду от вас лайков, комментариев, подписки. Всем хорошего дня.